Друзья, приветствую вас на канале Усадьба Рыболова. Меня зовут Алексей. Сегодня открываю серию видео, в которых буду заниматься восстановлением пруда, который находится на приусадебном участке. Под восстановлением пруда я подразумеваю очистку от водной растительности, от донных отложений, некоторое углубление и расширение водного зеркала, а также укрепление берегов и некоторое изменение рельефа водоема. Ну что, я приступлю к работе и буду комментировать происходящее. Около 12 лет назад, когда был приобретен этот участок, пруд выглядел приблизительно так же, как и сейчас. Заросший, мелководный, практически без рыбы, да еще и был намного меньше в размерах. Тогда я воспользовался услугами экскаватора, но на этот раз хочу обойтись без использования тяжелой техники. На это у меня есть ряд причин. Во-первых, экскаватор не везде может подъехать. Могут помешать соседские заборы, деревья, газоны. А даже если и проедет, то наверняка останутся следы от гусениц или колес, которые потом будут долго зарастать травой, и ваш участок приобретет не очень привлекательный вид. Во-вторых, у экскаватора должна быть длинная стрела. Это как в моем случае. Пруд не такой уж и большой, 20 на 25 метров, но стрела не доставала даже близко до центра пруда, и удалось углубить только по периметру у берега. И так получилось, что берега начали обваливаться. И со временем пруд снова стал мелким. Ну и третье, услуги экскаватора не так уж дешево стоят, поэтому придется потрудиться руками. Первым делом я хочу организовать подход к воде. Плавный, пологий подход, чтобы можно было спускаться и подниматься с тачкой. Верхний плодородный слой земли я складываю отдельно, но для глины будет отдельное применение. Вы, наверное, скажете, что нереально без техники лопатой выбрать столько земли и вручную выкорчевать весь камыш. Согласен, копать землю будет непросто, а вот по поводу камыша у меня есть план. Я уже говорил, что как только мы сюда приехали, камыша тоже было огромное количество. После того, как я запустил рыбу, а главное поднял уровень воды, камыш стремительно начал исчезать. Во-первых, он может расти только на определенной глубине, а во-вторых, белый амур очень уважает листья камыша на завтрак, обед и ужин. А корни камыша, кроме амура, также с удовольствием поедает и карп. Но для этого рыба должна быть хотя бы немного подрощена. Совсем мальками они не справятся с жесткими листьями. Но это не значит, что нужно ждать 2-3 года, пока рыба подрастет. Можно зарыбить уже подрощенным поголовьем. В пруду много растений и много ила, в котором живет мотыль и другие беспозвоночные, которые с удовольствием будут поедаться рыбой. Поэтому с такой кормовой базой рыба будет расти очень быстро. Старенькая тачка не выдержала чрезмерных для нее нагрузок. Сначала погнулась корыто, а теперь еще и колесо спустила. Всего одно колесо и то умудрился пробить. Теперь нужен эвакуатор и на шиномонтаж. Благо, что у меня во дворе есть автономный шиномонтаж. Питается электричеством от солнечной энергии. Вот здесь компрессор, контроллер, аккумулятор на случай, если солнце закончится. И вот, собственно, панелька на 410 Вт. Да, в следующем видео покажу, как я ее устанавливал. Давай, давай, иди гуляй. Найди. Не мешайся. Ну что, колесо заклеил. Пока клеил, коты вились вокруг меня как коршуны. В общем, пока колесо сохнет, нужно идти на рыбалку. В этот период у плотвы должен быть преднерестовый жор. У нее в этот момент наблюдается отличный аппетит. И наловить несколько килограмм на одну поплавочную удочку не составляет труда. Но, к моему сожалению, я уже вижу, что жора не будет. Плотва собралась в плотные косяки и подходит вплотную к берегу. А это говорит о том, что нерест уже начался и на хороший клев можно не рассчитывать. Разве что у самцов будут короткие перерывы между делом. Поплавок и наживка находятся прямо в центре стаи, но им сейчас не до трапезы. Все равно пару часов у меня есть, пока высохнет клей, поэтому посижу, полюбуюсь природой. А может, кто-нибудь и поймается. Курсирует сплошным потоком. Если бы коты видели, сколько здесь рыбы, а я ничего не принес, то меня бы они домой не пустили. Опа! Есть! С одним уже договорюсь. Появилась надежда не опозориться перед котами.
подкормлю еще немного. Да, похоже, случайная рыбка попалась. Кто-то громко плещется у самого берега. Постараюсь аккуратно подкрасться. Ага, здесь нерест идет полным ходом. А я, так сказать, со свечкой приперся. Все, пардон, удаляюсь. Распугал таки. Интересно, почему именно в корнях деревьев происходит нерест? Рядом ведь есть заросли камышей и другой водной растительности, но там рыбы нет. А здесь вообще тьма тьмущая. Сюда, конечно, экран или еще какую браконьерскую снасть забросить. Но это не наш метод. Поплавок — это истинное удовольствие. Пойду ловить на удочку. Ну вот, и второму есть. Дело пошло. Десяток самцов поймал. Думаю, на поголовье это никак не повлияет. Как раз и время возвращаться. Видно сверху, как много их плавает. Ну все, рэкет окружает. Что не ловите? Что, у тебя рыбы? Тимофей, что ты не ловишь? Иди сюда. На, Тёма. Отстань. Тёма, иди на рыбку. На. Давай иди в тарелку неси. Тёма. Сейчас я тебе насыплю, сейчас дам. Да. Не забыл я про тебя, не забыл. После рыбалки у меня осталось немного прикормки и мастырки. Хочу попытаться приводить карасей поближе к берегу. Обычно в такое время они уже собирались в стайки, особенно мелкие карасики, и подплывали поближе к берегу погреться на прогретую воду. Но пока в этом году еще не видел ни одного карася. Как это ни странно. Надеюсь, они все-таки пережили зиму. Хотя я и не О, лягушки заливаются. И не аэрировал воду, не сверлил лунки, не подключал ни компрессор, ни воду не качал. Но надеюсь, что рыба тут есть все-таки. Я говорил, что планирую бороться с камышом с помощью поднятия уровня воды в пруду. Я точно не знаю, как это работает, но работает. Камыш ведь на самом деле растет только до определенной глубины, а дальше его уже нет. Может быть, из-за того, что большая часть находится в воде, рыбе проще его будет расшевелить, расшатать и съесть корни. А возможно и потому, что должна быть какая-то большая надводная часть с листьями, которая будет снабжать корни солнцем. В общем, принцип я досконально не понимаю, но точно знаю, что это работает. Сразу за прудом находится канал, который соединяется с рекой. То есть имеется неограниченный запас воды для пополнения домашнего водоема. И с помощью дренажного насоса малой мощности, а именно 250 Вт, с заявленной производительностью 50 литров в минуту, но по факту в данных условиях 25 литров в минуту, так как насосу приходилось поднимать воду на пару метров. Но даже такой результат считаю очень достойным для столь небольшой мощности девайса.
Только что в том месте, где я прикормил карасей, проплыла черепаха. Я вспомнил, что в пруду их развелось очень много. И часто вижу их то на берегу, то на камышах, где-то они вылазят греться на солнышке. И когда-то местная соседская детвора принесла мне черепаху и говорит, что это, наверное, у вас из пруда убежала, давайте выпустим ее в воду. Ну и выпустили. Я не знаю, правда, могла ли одна черепаха самостоятельно расплодиться. Но суть в том, что их сейчас очень много. Я подумал, не могут ли черепахи выбить всех карасей? Малька, ну не знаю, караси крупные были и по килограмму такие. Сомневаюсь, что черепашки могут слопать карасей. Тем более зимой они, скорее всего, в спячке. А караси все-таки побыстрее, чем черепахи вроде как. Ну вот сначала черепаха, а теперь ужик проплыл. Лягушки сразу умолкли, перепугались охотника. Да, я начал закачивать воду в пруд в надежде на то, что она будет здесь задерживаться. Уровень с каждым днем поднимался примерно на 10 сантиметров. И когда достиг момента перелива через край на луг, я выключил насос. Всего уровень воды поднялся более метра. Но к моему разочарованию уровень воды без насоса начал падать с такой же скоростью, как и набирался, около 10 сантиметров в сутки. Но так как насос маломощный, то ничего не мешало ему работать круглосуточно. На тот момент финансово это было не накладно. Лягушек и не перекричишь. Как-то я быстро подустал с непривычки. Нужно немного отдохнуть, а лучший отдых — это смена рода деятельности. Поэтому ненадолго займусь чем-нибудь другим. Решил отдохнуть от лопаты и привести в порядок дорожки. А то здесь вот такая красота расцвела. Кстати, кто знает, как называется это растение? Но не тут-то было. Попробовал триммером, но как только леска касается земли и камня, очень быстрый расход начинается, стирается моментально. Поэтому придется снова брать лопату. Заодно подточу лопату. Говори. Най. Там рыбы нет. Не идеально, конечно, но так явно получше. В следующий раз пойду отдыхать, сделаю еще кусочек. Ну а траву и землю после очистки дорожек, я думаю, можно высыпать на мульчирование. Картошка еще не взошла. Я, правда, и не знаю, сколько ей времени нужно на то, чтобы зайти. Но думаю, что зайдет. По поводу насоса есть интересная история. Гарантия от производителя на него 5 лет. Но, видимо, производитель не думал, что кто-то будет его использовать все это время беспрерывно. В итоге ровно через год насос вышел из строя. Я пришел в гарантийную мастерскую, и мне сообщили, что именно эта модель не ремонтируется и подлежит замене. Насос благополучно заменили на новый, который исправно отработал еще ровно год. Ну а дальше уже по известной схеме. Гарантийная мастерская, замена на новый и следующий год работы. В очередной раз прихожу в мастерскую. Мастер встречает меня с нервным тиком, интересуется, что же я такое им перекачиваю. Но я ответил как есть. В домашний прудик воду подкачиваю. В инструкции по эксплуатации написано, что он предназначен для откачки и наполнения бассейнов, небольших прудов, затопленных погребов, для полива огорода и так далее. Мастер обреченно заполнил бумаги на получение нового насоса и пожелал мне всего доброго. Я поблагодарил и ответил: до встречи.
На следующий год все тот же мастер встретил меня недоброй улыбкой и сообщил мне, что ему невероятно жаль, но эту модель сняли с производства. И они могут предложить немного более мощную модель. Но деваться некуда, раз эти закончились, беру, какая есть. Но подвох оказался в другом. И я это заметил лишь когда в следующий раз отправился в мастерскую. Гарантия на этот насос была ровно год. И пришел я в мастерскую через год и 10 дней. Поэтому ремонтировать пришлось за свой счет и в дальнейшем эксплуатировать намного более бережно. Вода из канала поднималась насосом в желоб, по которому с высоты падала в пруд, захватывая с собой множество пузырьков воздуха, которые медленно потом поднимались и хорошо аэрировали воду в пруду. В связи с этим рыба стала более активной, стала хорошо питаться, камыш начал очень быстро исчезать, а рыба набирать вес. Весной практически вся рыба отнерестилась, появилось очень много мальков, но за счет того, что постоянно подавалась свежая вода, рыбе не было тесно, она не задыхалась и все так же продолжала питаться. На следующий год я даже попытался запустить небольших осетриков, но что-то пошло не так. Ни одного подросшего осетра я не поймал, возможно из-за того, что не выдержал температурный режим, когда их запускал, а может быть потому, что у меня в пруду оказалось 7 щук от 4 до 5 килограмм, не считая всех остальных более мелких, которые тоже уже не рестились не один раз, щуки было очень много. Не знаю, как им на всех хватало провизии. Мирную рыбу я, конечно, подкармливал, но щука, получается, находила сама себе пропитание. Но такая плотная посадка рыбы возможна лишь при постоянной подмене воды и насыщении кислородом. Да, совсем забыл сказать, я хочу здесь сделать ручей через весь участок с мостиками и для полива. И самое интересное, ручей должен впадать в пруд как можно более полого, плавно. И, возможно, какая-то рыба найдет себе нужные какие-то условия для нереста и будет преодолевать пороги, как лососевые. Думаю, будет зрелищно. Друзья, это видео задержалось более чем на 2 месяца. В наше непростое беспокойное время сложно что-то планировать и загадывать. Но надеюсь, что следующие видео будут выходить регулярно. На этом буду с вами прощаться. Всем мира, добра, здоровья и до встречи в следующих видео. Пока-пока.